Краткий обзор, что мы делаем. Я захотел создать мобильное приложение, и я был заблокирован тем, что мне необходимо ввести номер DUNS, D-U-N-S, и это необходимо мне сделать регистрацию компании в международном каталоге dnb.com. И, этот сайт такой вот хочет $200, 200 с чем-то долларов там за 8-дневную регистрацию или бесплатно за месяц. Я думаю, что я подожду месяц. Не хочу платить 200 с чем-то долларов за быструю регистрацию. И я помню, что в прошлый раз они сделали это чуть-чуть быстрее, то есть они справились не за месяц, а где-то за 20 дней. И поэтому я сейчас, я не хочу самостоятельно отслеживать, заходить, тратить время, вводить, смотреть, где там нужно это все ввести. Я сейчас хочу создать робота, который будет самостоятельно заходить и смотреть, появилась ли моя компания уже здесь в поиске, что я могу продолжать регистрацию в Google Play консоли, создавать аккаунт разработчика и уже тогда пытаться залить свой продукт в Google Play. Что еще важно? Почему я мучаюсь с вот этой вот регистрацией как организация, а не просто делаю регистрацию на себя как на физическое лицо? Потому что после создания IT-продукта, чтобы залить его в Google Play, необходимо сделать там тестирование на протяжении там какого-то количества 15 дней или что-то такое. Люди постоянно каждый день должны заходить, что-то тоже там около 15 человек должны заходить и тестировать приложение, чтобы оно было одобрено, если вы подаетесь как индивидуальное лицо. Если вы подаетесь как организация, я надеюсь, что это правило не будет применяться, и мы его сможем обойти, исключить из обязательных. То есть все в рамках правил. Так мы мучаемся для того, чтобы было лучше. Вот. Поэтому сегодня мы напишем бота, который будет сам заходить, сам запускаться, сам заходить на сайт и проверять, появилась ли уже компания, потому что не хочется делать это вручную. Сейчас попробуем это все описать. Ты браузерный агент, ты находишься в Google Chrome, и ты должен найти на этом сайте, где есть поиск по компаниям, по странам. Найди, где этот поиск, потому что сайт для меня достаточно неявный, сложный. Я не могу даже понять, где тут найти этот поиск по компаниям. Сделай это. Переходим в эту вкладку, нажимаем вот этот вот значок Open Cloud и ничего не спрашивать. Вставляем наш текст и вставляем название компании. Так, значит, название компании мы вставляем, и также он просит адрес компании. Это все публичные данные, поэтому я их предоставляю. Я его запускаю и объясню, как установили мы вот этого вот агента, который действует внутри браузера. Он устанавливается у нас вот здесь вот. Как установить Cloud в Google Chrome 2026. Вот здесь вот объясняется. Так, он что-то тут уже наклацал, он зашел в Small Business, делает скриншоты, пишет название, запускает поиск. И да, здесь есть компании, которые с схожим наименованием, но это не моя компания, поэтому здесь нужно как-то дополнительно искать еще
по какому-то критерию, допустим, вводить штат, где создана компания. Вот, он выбрал вводить сразу и город, и штат, чтобы сузить поиск. Я так понимаю, у него ничего не получилось, когда он попытался ввести более полный поиск здесь, то его сайт заблокировал, что слишком мало данных, и он не ищет по штату и по городу. Наверное, мы его здесь прервем, и мы его попросим не просто искать, а мы его попросим найти специальный поиск там, где можно искать с категоризацией штат и все остальное. Ты знаешь, на этом сайте есть несколько поисков. Там, где ты ищешь, это буквально вот такой вот общий простой поиск, где вводится одна строка, один input. Но я также видел более сложный поиск на этом сайте, где можно вводить еще страну, штат, город, конкретный адрес. Вот. Ты был на правильном пути. Найди, пожалуйста, просто правильную ссылку, где можно искать именно с расширенными критериями. Что мы сейчас делаем? Мы для того, чтобы автоматизировать какую-то задачу, мы должны ее вначале сделать вручную. Вот сейчас у нас бот пытается выполнить вручную поиск и проверку того, создана ли компания и появилась ли уже компания внутри вот этого вот сайта. А после того, как он уже сможет сделать это все вручную, то я его попрошу зашить это все в код, и мы попытаемся сделать из этого файл, который самозапускается, и привязать его, допустим, к какому-то триггеру. Мне, допустим, проверка раз в день, чтобы нас не заподозрили, что мы что-то делаем слишком часто, то для меня раз в день знать информацию допустимо. И, наверное, мы архитектуру такую построим, что если здесь изменятся как-то правила на самом этом сайте, то чтобы мы имели два источника информации, и чтобы оба они запускались автоматически. Допустим, Google дружественно относится к автоматизации, а если этот сайт изменит свои политики и начнет там как-то блокировать роботов, то чтобы у нас это не пришлось возвращаться к этой задаче, и мы чтобы за один раз запилили уже правильный код, который будет хорошо работать даже в условиях изменившихся политик сайта, который публикует информацию о нас. Вот, то есть что сейчас он делает? Он принял cookies, он ищет на сайте более правильный поиск, там, где есть поиск с большим критерием вводимых данных. То, что он изначально нашел, это буквально одна строка, а я помню визуально, что мы когда регистрировались, там же при регистрации можно было выбрать еще и возможность более расширенного поиска. Я даже не знаю, стоит ли нам ему помогать или нет. Так, он что-то... Вы можете использовать логин, если у вас есть аккаунт, или нажать на Request a Free Trial для пробного доступа к расширенному поиску с детальными критериями. Страна... Ага. Получается, ему нужен пароль для входа, и тогда только там раскрывается более полная информация. Хорошо. На этом сайте я уже залогинен,
тебе достаточно просто нажать «Залогиниться», и автозаполнение уже заполнит правильное имя и автоматически вставит пароль, то есть тебе не надо иметь доступа ни к каким чувствительным данным, ты просто можешь кликать «Залогиниться», проверить, что пароль и логин самовставились, и залогиниться, и найти правильный поиск. Вот так вот сайт дает расширенный поиск только для зарегистрировавшихся. Ну, в принципе, я могу поверить. Могу поверить, наверное. Давайте мы скопируем этот URL. Ctrl-Shift-N, Ctrl-V, Enter. То есть мы зайдем на этот сайт в инкогнито и попытаемся поискать более подробно все, что есть. Так, Search Options, Site Content, Business Directory, Contact Directory, Business Directory, допустим. Так, вот тут вот он и был, вводил только одну строку и все. Так, допустим, если ввести... Ну да, как проверить исключительно те данные, которые есть, если уже... У меня есть регистрационный номер этой компании в государственном реестре в налоговой. Это был бы уникальный номер, который говорит о том, что да, все окей, но как бы нам здесь так вот вручную найти, то есть по Техасу находится Остин. Может быть, нам фильтровать именно по... Хорошо. Получается, Техас здесь срабатывает, и если допишем Ирвинг, то есть фильтрация по штату работает, когда мы пытаемся ввести еще название города. Ага, тут важна последовательность. Интересно, то есть вот здесь вот показывается Ирвинг, как он там. Если я ввожу первую букву, получается, первая буква находится здесь, то есть он по городу уже не может искать. То есть только Техас, и тогда окей. Как много здесь в Техасе? Не так уж много. Всего лишь одна компания. То есть мы можем ему дать задание, что вот на этой странице... Давайте попробуем ее еще раз открыть вот в новой вкладке. И у нас уже сразу отфильтрованы нужные нам компании. Так, а можно использовать еще вот так вот. То есть если мы ввели здесь общий поиск, то здесь мы используем US. United States. И Техас. Да, по всем штатам достаточно много, поэтому, может быть, предыдущий поиск был интереснее, то есть он выводил только одну компанию, и здесь, по идее, мы должны появиться. Хорошо, возвращаемся в наш бот. Он не увидел, что что-то там зарегистрировано, его внутрь не пускает. Ничего не получается. Так.
Вот ссылка. Я тебе сделал ссылку, по которой моя компания должна появляться. Это компания Fiber LLC без каких-то добавлений добавочных. И она создана в Остине, Техас. Попробуй зайди и проверь, и дай мне ответ, есть ли такая компания, созданная вот по вот этой ссылке. Все должно работать. Что мы делаем? Мы вручную вначале проходим путь, который потом сможем автоматизировать кодом. Это нормально, что мы делаем вначале вручную, а потом автоматизируем. Так, смотрим, как это сделает вначале робот под участием искусственного интеллекта. И, наверное, все напишем на Playwright, чтобы оно у нас отрабатывалось. Только одна компания, это означает, что в базе данных еще не найдено. Да, абсолютно верно. Мне нужно, чтобы ты разработчику передал все достаточные данные для того, чтобы разработчик написал программу на Playwright, которая будет заходить на этот сайт и проверять эти данные. Playwright — один из вариантов там управления браузером, вот то, как делает это все Cloud. Cloud started debugging this browser. Cancel. Ну, то есть вот точно так же работает Playwright. Может быть, Cloud работает тоже через Selenium или через Playwright. Я даже не знаю, как назвать то, что мы делаем. Является это поисковый робот, является ли это там скрапингом данных, является ли это бот проверки статуса, ну вот что-нибудь такое, наверное. Отлично, вот подробная документация для разработчика на Playwright. Я думаю, можно просто копировать. Заходим в клауды и вставляем этот код и пишем «создай» bat файл, который будет запускать Playwright, где будет выполняться это действие. Я даже не знаю, выполнять это через браузер или создать для этого отдельный проект. Просто разработка в IDE, когда она происходит, допустим, в PyCharm, она будет сильно наглядней, проще контролируемой, чем просто веб-кодить, что он контролирует сразу все. То есть, когда он создает все в веб-версии, то ему приходится удерживать во внимании все. А когда он работает в IDE через Cloud Code, то он может читать часть проекта, и при этом у нас весь проект остается в нашей памяти, то есть ему не нужно хранить его где-то там в облаке. Наверное, да, придется создать новый проект. Здесь мы рассматривали, как создавать репозиторий. Сейчас, я думаю, я, наверное, создам
Может быть, даже публичный репозиторий, чтобы вы имели возможность его скачать. Как лучше назвать проект на GitHub, если робот заходит на сайт dnb.com и проверяет, есть ли нужная компания в DUNS number? Как лучше назвать этот проект, репозиторий на GitHub? Так, надиктовали, и, наверное, у Хайко спросим. Самый наш быстрый помощник. DNS-чекер. Да, очень даже, почему нет? Давайте я сделаю этот проект публичным для того, чтобы вы имели возможность его просто скачать и использовать в своей жизни. Start with template, no template, add readme нет, add git ignore, no git ignore, add license. Используйте, просто сошлитесь на меня и все. Так, мы создали этот проект, теперь мы его... просто мы заходим в PyCharm. Здесь вот мы привязали PyCharm к GitHub, вот в этом видео. И мы сейчас благодаря вот этому быстренько стянем проект. GitHub, git clone, да, git clone. Заходим в нашу, возвращаемся обратно в браузер, копируем название проекта, DNS-чекер, возвращаемся сюда и вставляем наше название. И вот в поиске мы сразу видим его, нажимаем clone. Так, он спрашивает, открыть новое окно, чтобы сохранить это в отдельном окне, или здесь. Я думаю, пусть он каждый раз спрашивает у нас, потому что задачи бывают разные, и откроем в этом окне вот такая вот пустая страница. Единственное, файлик лицензии здесь указан, что делайте, что хотите, только ссылочку на меня сделайте. Так, Microsoft Defender may affect IDE. Да, позволить ему автоматически настроить все. И вот здесь вот мы уже тогда вот нажимаем сюда терминал и пишем cloud. Я надеюсь, запустится cloud. Я надеюсь, запустится именно Sonnet. Да, вот Sonnet 4.6, все получилось, запустился. И вот у нас пустой проект. И сюда вот мы копируем все, что нам браузерный агент написал. Заходим сюда, копируем и вставляем. Тут уже можно не просить создавать какой-то файл, то есть он может... очень важная штука наша, которая помогает разрабатывать, это договор с агентом. Да, я вот вам размещу сюда этот файл, и вам будет полезненько его использовать. То есть, допустим, в списке мы откроем недавние проекты, и вот здесь вот уже выберем новое окно, чтобы мы могли открыть сразу несколько проектов. И здесь в корне у нас лежит Cloud Instructions. Мы его просто копируем. Переходим сюда и просто вставляем. Да. Добавить в отслеживание.
И Project Design, мы его просто копируем и вставляем. Окей. Добавить в отслеживание. Может ли он проверить нод? Да, но я нажимаю табуляцию. Так, не там табуляция, вот здесь вот в документе она отработала. Кликаем сюда, нажимаем табуляцию, и тогда мы можем что-то дописать дополнительно. Прочти MD-файлы в корне проекта и прими правила работы со мной. Инструкции по созданию дизайн-проекта сохрани, а то, что уже идет детальное описание другого проекта, сотри. Вот, то есть мы как бы ответили «да», но ответили «да» с дополнительными инструкциями, что мы еще хотим сделать. Так, watch, node, echo, node. Давайте это добавим сразу. Да, я тебе разрешаю добавить это в команды, которые ты всегда можешь выполнять без моего спроса. Тут попытаемся тоже табуляцию нажать и вот дописать еще «да», но еще и вот такие действия выполним. Так, IDE project settings can be added to Git. View files. Вообще, насколько я понимаю, правильная, добрая практика не добавлять, но я думаю, может быть, вам будет это полезно. Пусть будет. Пусть будет добавлено. Так, ls и echo. Да, пусть он всегда выполняет эти правила. Сейчас тут должно появиться такое вот подразделение, как вот здесь вот cloud, settings, local JSON. А здесь они не появляются. Не установлен. На чем будем писать скрипт. Python Playwright. Используем Python, уже установлен. PyCharm готов. Pip install Playwright. JavaScript, Node.js. Сначала установим Node.js, потом init Playwright. Я думаю, да, давайте, если у нас Node.js не установлен, то давайте писать на Playwright. Я с ним согласен. Отлично, пишем на Python. Playwright, насколько я помню, это JavaScript. Поэтому JS. Так, cd, run shell command. Мы ему добавим, что прочти наши инструкции. Прочти наши инструкции в корне, вот, допустим, наш контракт с тобой, и подтверди его прочтение, пожалуйста, до того, как все остальное делать. Но да, я тебе разрешаю выполнить это действие. Вот, казалось бы, коротенький, маленький проект мы пишем, но все равно, чтобы все качественно получилось, надо выполнить простые шаги. Этот файл у вас будет, Cloud Instructions, это контракт с ним. Как я хочу, чтобы он со мной работал, чтобы он не сразу все делал, а чтобы он мне предлагал логику, что он хочет реализовать. Если я говорю «да», то тогда он движется дальше. Project Design — это экономия токенов. Project Design у нас рассмотрен вот здесь вот. Как экономить токены и почему важно так работать. Anthropics опубликовали через 4 дня исследование, что я видел будущее и понимал, как правильно работать с искусственным интеллектом, и они опубликовали инструкции, которые совпадают с этим видео, и даже у меня более интересная конструкция, чем то, что они предлагают. Рекомендую 2-часовое видео к просмотру.
Страшно, непонятно, но рекомендую. Полезное видео. Так, этот проект мы закрываем, потому что мы с ним работать не планируем. А сюда возвращаемся и смотрим. Ага, он уже нам предлагает выполнение плана. Что я хочу, это вынести в отдельное окно. И вот тут вот выбираем, что Window. И разворачиваем, чтобы удобненько было читать. И вот тут вот получается все, что связано с кодом. А здесь все, что он нам пишет, мы на весь экран читаем. Так, он написал много текста. А сейчас мы... вот, нет. Это то, что от браузера зашло. Вот, план он написал коротко, то я уже хотел его попросить коротко. Уже создал Venv без прохождения workflow, нарушения контракта, исправлюсь, Venv создан технически корректно, но план не был согласован. Сейчас исправлю это. Потенциальная проблема со спецификацией. Вижу один технический риск, который стоит обсудить до старта. Вот, видите, то есть он уже, прочитав наш контракт, который вы сможете скачать, вот это Cloud Instructions, как работать с нами, он уже начинает более осмысленно все делать. Спецификация предполагает wait for load state network IDE, hash в URL, business directory, DNB SPA, который после перехода по хэшу может делать AJAX-запросы до отображения таблицы. Надежнее способ ждать конкретного элемента. Да, правильно, молодец. Надежнее wait for selector, table, body. Да, супер. Нужно проверить реальный HTML при запуске. Так, первое. Очистить Project Design MD, заменить содержимое на скелет для Dance Checker. Да, но нет. Пожалуйста, Project Design разделяй на две составляющие. В начале у нас идет инструкция, по каким критериям этот файл должен создаваться и дополняться. То есть инструкцию полностью не трогай. Там сколько там, первые 200 строк или что-то там такое. А остальное, да, ты можешь полностью стирать, что относится к другому проекту, и уже заполнять текущим проектом по этому направлению. Да, я с тобой согласен, но с вот моими оговорками. Видите, то есть он самостоятельно, он бы просто вычистил к чертям этот файл, и он бы перестал иметь смысл какой-то. То есть сессия обновляется, он перезагружается, он все забывает, а до этого он просто очистил. Поэтому важно хотя бы согласовывать логику, что он будет делать. Даже не читать код, а просто по-русски читать и смотреть да, нет, нет. Этап 2. Установить playwright в Venv, да. Этап 3. Написать скрипт CheckerPy, Python-версия, алгоритм и спецификации с правильным ожиданием элементов, не только логирование, скриншот при ошибке. Этап 4. Обновить. Да, вот вся страница. Мы заходим на страницу, где это все происходит. Нажимаем правой кнопкой View Page Source или просто Ctrl-U. Ой, какие они умнички, они все сделали в одну строчечку. Это, я так понимаю, быстрее все срабатывает. Специальная оптимизация для роботов. Вот все. И мы вставили просто сюда весь HTML-код, чтобы было понятно, как вот здесь вот ждать конкретного элемента. То есть, что он говорит, если загрузим страницу, URL уже будет,
но внутри еще ничего не подгрузилось и содержание не отобразилось. Поэтому он предлагает, чтобы фиксировать, когда отобразится конкретная страница, и в рамках этой страницы уже когда она отобразится, то от этого действия запускать поиск элементов внутри. Это правильный метод, поэтому ему важно было понимать, какие здесь элементы есть, и как найти и привязаться к этой таблице, к вот этой вот. То есть можно вручную, там, копии селектор, там, допустим, ну, он будет там некрасивый, но зато вот мы его раз вставили, и он все нашел. Можно там вручную побаловаться, можно там через искусственный интеллект тоже этот селектор найти, но это не принципиально. Окей, что он там нам сказал? Отлично, это важнейшая информация. Сразу вижу несколько критических вещей. Что я вижу в HTML? Чистый React, SPA, div ID root div, весь контент рендерится JS, а спецификация написана, как будто это серверный HTML, это неверное допущение. 2 подозрительных скрипта с обфусцированием пути. Это Parameters Human Security, серьезная система обнаружения ботов. Может быть, мы не сможем создать тогда нашего робота. Она анализирует фингерпринт браузера, движение мыши, тайминг событий, обычно playwright она заблокирует. Это меняет архитектуру скрипта. Wait for load. Недостаточный React рендеринг асинхронный. Нужно проверить реальные селекторы в React приложении. Скорее всего, заблокируют без стелс-режима. Хэш, навигация, React роутер. Надо ждать рендеринга компонента. Предлагаю скорректировать план, обновить Project Design, установить Playwright, написать скрипт с стелс-режимов против Wait for Selectors. Он все правильно говорит, если бы мы делали какие-то сложные действия. Но здесь у нас взаимодействие с защитой, оно будет минимальным. И я думаю, что в результате перехода просто по правильному URL он все сможет увидеть и считать. Спасибо, что ты проанализировал этот код и сказал мне, какие защиты от ботов стоят на сайте. Я считаю, что если у нас уже есть конкретный URL, который в своем get-запросе зашивает результат, который нам нужен в странице, то уже взаимодействия бота со страницей не будет никакого. То есть фактически мы имеем чистую URL-страницу, которую подгружаем, и просто считываем все из таблицы, появилась ли там моя компания. Если да, то успех, зелененькая там галочка, если нет, то проверка осуществлена успешно, компания такая-то обнаружена в таблице, а вот ваша компания там в Остине, она не обнаружена, да, то есть что-нибудь такое, чтобы у нас еще была проверка, что что-то все-таки было обнаружено, а не просто и вывести конкретные данные этой сессии, что там было обнаружено. Вот, исходя из этого, я думаю, защита от ботов, она не включится, потому что, скорее всего, защита от ботов будет включаться при попытке парсинга данных всего сайта, когда там что-то бот ходит, ищет, смотрит, собирает какие-то данные, то вот его хотят, я думаю, блокировать. А если конкретный один поиск, я думаю, нас тут блокировать не будут, поэтому пока что, создая облегченный скрипт, исходя из этой логики, я надеюсь, что мы оттестируем и что у нас это сработает просто без утяжеления кода. Вот он предложил вариант обхода, но я считаю, что это нам не нужно. Просто методом тыка мы будем
тыкать и смотреть, сработает оно или нет. Я думаю, сработает. Поэтому вот мы и обсуждаем архитектуру, а не просто доверяем ему. То есть он бы уже там, создал космический корабль, который обманывает защиту от роботов, которые там вообще к нам неприменимо. То есть это нам достаточно, я не знаю, там, чтобы доехать скейтборд, а он строит там велосипед или мотоцикл, что усложняет все, сложнее разработать, сложнее поддерживать, больше токенов. Согласен, логика правильная, один целевой запрос, нету паттерна бота, пишем облегченный скрипт, тестируем, усложняем только если заблокируют, делая все сейчас параллельно. Bash, cd, venv install playwright, да, всегда делаем. Что, Enter надо нажать? Окей, Enter нажал. Вот, и когда мы разрешили ему выполнение, мы двоечку нажали и Enter потом, то он создал папочку клауды. И здесь он создал settings local JSON. Я не знаю, насколько полезно это вам расшарить, но пусть это у вас все-таки будет. Да, этот файл. Сейчас он красненький, я нажимаю Ctrl-Alt-A, и он появляется в отслеживании. То есть вы его тоже у себя увидите, что bash команды, tail, все разрешить и никогда не спрашивать. Думаю, нужно ли сюда еще скопировать, что запретить всегда гид. Так, он создает код. CheckerPy. Вывод результатов. Так, проверка наличия компании. Так, импортирует, запускает. Заходит на сайт. Эти get-запросы использует. Переменные. Функция. Открывает страницу DNB, читает таблицу и проверяет наличие целевой компании. Запускает браузер, переходит на страницу. Открывая страницу, пишет. Ждем рендера React таблицы с результатами. Пробует. Тайм-аут. Вот я... Не появилась тайм-аут 30 секунд. Я бы, наверное, здесь... Ну, тут нельзя писать. Сейчас надиктуем ему. Я бы делал тайм-аут в максимум, наверное, 5 секунд. 30 секунд — это слишком долго. То есть если все не сработало за 5 секунд, то я бы уже фиксировал не успех. 30 секунд — это, очень-очень долго. Не надо. Давай. По ощущениям, там, да, 5 секунд более чем достаточно. Хотел сказать 3 секунды, но думаю, если компьютер только загружается, и если у него там достаточно все загружается разные программы, то пусть будет 5 секунд, а не 3 секунды. Так, page screenshot, print скриншот сохранен, скриншот с error PNG, если не нашел, return false возвращает ошибку, если не получилось. Считаем все строки таблицы. Не знаю, зачем это. Found companies, append anti, вывод результатов, поиск. Так, if not found,
Company с таблицей результатов пуста, поиск не дал результата. Fiber LLC не обнаружено. Найдено в таблице, запись, индустрия, тип, локация. Ну, хорошо. То есть, как я просил, то есть он ищет, если что-то находит, то выводит, чтобы мы знали, что нету ложного срабатывания, что он действительно может зайти и прочитать оттуда данные, потому что если здесь будет пусто, мы будем знать, что все провалилось. И сейчас еще добавим сюда, навертим дополнительную проверку. В любом случае, в сайте сейчас по этому фильтру есть как минимум одна компания, поэтому добавь, пожалуйста, в код проверку, что если даже одна компания не найдена и ее данные не выведены, значит ошибка с доступом к таблице, и вываливай мне ошибку. То есть не выводи это как ложноположительное срабатывание. Как минимум там должна найтись одна компания, и данные ее должны быть выведены. Вот. А вот может быть еще и больше одной компании. Тогда ок. А если больше одной компании, то да, пусть выводит все компании, которые там есть. Вот так вот мы почитали буквально код по своей логике. Я не помню, как был там подписан. Найдена в таблице запись. Да, то есть тут вот можно просто русский текст читать, пояснение, что там в распринтовке есть. И уже это не читать дальше. Проверка целевой компании. Он проверяет целевую компанию. Имя, локация. Хорошо, подходит. Так, и распечатывает, показывает. Да, обнаружено, не обнаружено. Найдены записи, но не из Остина. В таблице нет ни одной записи. Вот здесь вот он, я думаю, поменяет что-то. То есть ошибка здесь должна выводиться, если нет ни одной записи. Вот, мы да и Enter. Не автоматическое принятие, а вот так вот хотя бы почитали логику на русском языке, что там он закладывает в разработку. Заняло у нас, я думаю, это 5 минут буквально. И мы сильно исправляем код. То есть вот вручную принимаем единичку. А вот тут вот у нас отображение, что я нажимаю. Ошибка, таблица загружена, но строк не обнаружена. Возможная причина — блокировка доступа. Да, вот мы добавили еще логику, что в любом случае хотя бы одна компания, она должна быть там обнаружена, и она нам должна выводиться. А то его заблокировали, он говорит, я зашел, проверил, нету компании. Он поискал, ничего не нашел. Он должен найти и вывести результат. Вот, и тут он не просто вывести, а попробовать, если есть, игнорировать ошибку и вывести, и тогда уже, да, окей. То есть он добавил уже обработчик ошибок сюда. Так, run, shell command, cd, я думаю, двоечка, и enter. А почему? Это у нас уже было, вот тот же самый bash tail. Чё? Так, выбираем этот файл, который он создан. Вот мы почему используем IDE Echo. Тут вот красненьким видно, что в Git не добавлено к отслеживанию. То есть если мы сюда заходим в коммит, то этого файла здесь нету. Мы клацаем на него, Ctrl-Alt-A, и он добавился в отслеживание. Так. Run shell command. Запустить команду. Да, запусти. Сейчас он, я так понимаю, попробует запустить и посмотреть, сработает ли тот код, который он написал. Он не сработал, вывалилась ошибка. И в отличие там от многих блогеров, которые я смотрю, что они копируют код ошибки отсюда, вставляют куда-то, то здесь Cloud сам совсем справляется, он видит это все и сразу меняет код мгновенно. То есть экономия времени колоссальная.
Теперь он пробует опять запустить этот скрипт. Что он добавил? Он добавил просто чтение кириллицы. Так, что-то еще новое вывалилось. Так, два минимальных исправления без стелс-плагина. Отключить HTTP 2, disable. Фокусируемся на HTTP 1.1. Добавить реальный user agent. Это не меняет архитектуру, просто делаем браузер менее кричащим. Окей. Окей. Пытается сейчас запустить. У меня подозрение, что он не там увидел ошибку. То есть у нас даже мы видим, что не запустился сам браузер, не взлетел, а он пытается делать более красивый ответ для сервера, чтобы имитировать человека, а не робота. То есть я считаю, что сейчас он работает не с той частью того, что должно происходить. Сейчас мы ему это скажем. Кстати, мы это можем ему сейчас сказать, чем отличается вот работа с терминалом в Cloud Code, что мы можем ему что-нибудь еще сейчас сюда добавить, и он поймет контекст и будет его учитывать, не забудет предыдущее и будет выполнять. Ситуация меняется, убрал сброс сведений, но CDN теперь молчит, не отвечает вообще. Я считаю, что все не так. Я наблюдаю за процессом, и ты делаешь обход блокировки роботов сайта, но визуально я тебе могу сказать обратную связь такую, что просто браузер сам не запускается. То есть вопрос не в том, что тебя блокирует сам сайт, а вопрос в том, что у тебя неправильно прописано то, как ты запускаешь Playwright и как ты запускаешь браузер. Браузер просто не взлетает, он не запускается. То есть ошибка здесь, а ты пытаешься спрятать, что ты робот, и как будто бы тебя блокирует сервак. Что ты можешь сделать? Напиши распринтовку, логирования не надо, пусть будет это просто распринтовка каждого действия, которое сработало. То есть вот ты запускаешь какую-то функцию, и каждая функция, она должна иметь вывод о том, что она была фактически запущена, и сделай проверку на то, запущен ли браузер. Вот, потому что без этого, ты двигаешься наугад вслепую, строй систему, в рамках которой ты будешь знать, какие шаги сработали, а где была какая-то ошибка. Вот. Действуй наверняка, не предполагай, не додумывай, строй систему. Вот так вот мы отчитали нашего робота, что он делает что-то не то. Вот, а он делает что-то не то. Вот вам и... Мне подписчики говорят, что мы установим сервак, который будет постоянно работать, это будет помощник, который выполнять будет задачи и никогда не будет выключаться. За этим помощником надо глаз да глаз, то есть надо желательно хотя бы на русском языке понимать, что он пишет, не игнорировать это, читать. Просто, исходя из самой логики, понимать, что происходит, писать логи, чтобы он не догадывался, потому что он сейчас бы тратил токены, время абсолютно никуда.
Так, разрешим ему всегда это выполнять. Запускать скрипт. Так, error, exit, код 1, запускаю playwright, открываю URL. Вот. Я так понимаю, у него вывалилась ошибка с самого начала, то есть даже playwright не запустился. Теперь картина ясна, логи дают точный ответ. Ок, браузер запускается без проблем. А почему я его не вижу? Fail, error, HTTP, протокол error. Браузер работает, проблема именно там, где я и говорил. Если все происходит так, как ты говоришь, то я бы видел открывающийся браузер. Но я не вижу открывающегося браузера. Значит, ты написал код, который дает ложноположительную информацию. Как ты проверяешь, что браузер открывается? Какие обратные связи ты собираешь из браузера, что он фактически открылся? Или ты пишешь сейчас просто, что ты запустил команду? Какую обратную связь ты получаешь от факта открытого браузера? Ну, то есть он нам настаивает на своем, что он прав, а мы как бы видим, что он продолжает ошибаться. То есть он создал какие-то проверки. Давайте тогда уже почитаем, что он там создал. Так, ожидает таблицы, навигация на URL, где, я думаю, у нас падает проверка, что браузер живой. Print, проверяю, что браузер живой. Try version, браузер version. Print, окей, версия браузера такая. Except, ошибка, браузер не отвечает. А почему я его не вижу? Запускаю Chromium. Не понимаю. То есть вроде бы он все правильно написал. Так, ты абсолютно прав, и это важное замечание. Честный ответ, у меня headless true, браузер запускается без окна. Да, тогда действительно это может быть. Поэтому ты его не видишь. Это не означает, что он не работает, но ты не можешь это подтвердить визуально. Моя проверка ок, это просто то, что Python объект вернулся без исключения. Я не проверяю, что браузер реально открыл страницу и рендерит. Это действительно слабая проверка. Что нужно сделать? Переключить на headless false. Неправда, что скрытый. То есть, чтобы я мог видеть. Окей. Добавить реальную проверку. Сначала открыть какую-то страницу, а потом уже... Да. Окей. Такая логика нам подходит, пусть делает. Так что мы ему полезны для обратной связи. Ну и он технически нам подсказывает, что происходит. Да, действительно, запустилось. И, по-моему, он по ошибке должен создавать какой-то скриншот. Вот он, скриншот создается. Example domain, да, открыт. И сделан скриншот. А дальше что? Браузер открывается, DNB загружается, таблица читается. Результат поиска в DNB по запросу найдена одна компания, Frontier Dallas Texas Fiber из Irving, твоей компании Fiber LLC, Остин, Техас в базе нет. Два момента для доработки. Грязный текст в названии Frontier Dallas. React рендерит ссылки внутри первой ячейки, и весь их текст склеивается. Нужно брать только текст первого дочернего элемента ссылки, не все ячейки. Не найден, логика проверки корректная, не содержит точную, поэтому скрипт правильно пишет, что не надо. Чистить название первой колонки.
А то, как сейчас выводится, меня устраивает, мне это нравится. Единственное, наверное, я бы хотел, чтобы браузер сам не закрывался, то есть пусть он выполняет простую работу залогинивания, захождения туда и сообщения о проверке, но я буду закрывать вручную, потому что я хочу глазами дополнительно контролировать, что это будет, а закрыть, ну, это достаточно просто и быстро делается, поэтому пусть браузер в конце не закрывается для моей визуальной проверки, что действительно все так. Эмоджи какие-то хочу, чтобы ты добавил, что там зашел, открыл, открывается, найдено это, а это не найдено. То есть такие какие-то зеленые галочки, там, где все получилось, там красненький крестик, там, где ничего не получилось. То есть вот такое вот, чтобы было ответом, сделай пока что сейчас это. Так, мы это выделяем. Мы это вставляем и пишем Enter. Дополнительно, так как я создаю этот проект в том числе для вашего пользования, и он будет доступен онлайн, то мы сейчас еще создадим дополнительный файлик, где в Windows находится папка автозагрузки, куда можно разместить exe или bat файл или ссылку, чтобы что-то запускалось автоматически. Так, и спросим вот это вот у Cloud, допустим. Так, хорошо. Папка стартап. А ты можешь написать короткий скрипт, который будет... Ладно, мы это сделаем здесь. Чтобы у нас пользователь автоматически определялся запуском там какой-то команды. Так, терминал, что у нас там пишет? Ошибка, то есть визуальное подтверждение создает. Отлично. Вот он самозакрылся опять. Я просил его не закрываться. Я просил, чтобы в конце браузер не самозакрывался, а чтобы я его закрывал вручную. Сделай, пожалуйста, вот эту еще часть. Да. Ой, один нажал, я хотел табуляцию нажать, и... ну вот мы сюда ему вставим и вдогонку напишем. Прелесть Cloud Code, что можно вот так вот еще использовать. Если работать в браузерной версии, то пока он что-то делает, его можно только остановить, ему туда что-нибудь докинуть невозможно. Вот, он выполнил там все, что необходимое, дочитал новое и сразу пошел выполнять новое. Так, браузер открыт для проверки, нажмите Enter для завершения. Окей, да, хорошо. Пусть будет так. Очень даже хорошо. Так, данные собраны, браузер остается открытым. Окей. Так, он пока обновляет, мы... Так, ну скриншот заливать на гид нет смысла, он автогенерируется и автозаменяется. Что я хочу сделать? Вот это тут правой кнопочкой и просто run checker. Так, он не запускается. Давайте мы его принудительно откроем. Правой кнопкой. Так, тут playwright не установлен, а у нас... Так, Project Design.
Ну, вроде бы все достаточно коротко. Так что да, одобряем. Так, если открыть новый, то я не вижу здесь venv, чтобы Virtual Environment был поднят. И он говорил, что он его создавал, но вроде... вот он, да, есть. Но я не вижу, чтобы он был установлен, и если я вот так вот пытаюсь запустить, то он пишет, что Playwright просто не установлен. То есть, может быть, он установлен в Windows, где у нас будет это все запускаться. Так. Окей. Наверное, создать надо доковский файл. Или нет. Requirements. Сделай фриз для того, чтобы зафиксировать все requirements в проекте, чтобы наши подписчики, кто скачает этот проект, их клауд посмотрел requirements, и чтобы он автоматически установил все корректно, чтобы не только у меня работало у меня в системе, но и чтобы у пользователей тоже работало все. Вот, позабочусь о том, чтобы у вас тоже все работало. Installing Playwright and Writing Check Scripts. Playwright. Мы же не хотели его устанавливать. Мы на Python написали все. Python, Playwright, Sync API, Chromium. Так что у нас все-таки на Playwright написано. Окей. Пусть напишет действительно требования к проекту. Да, обновляем проект, дизайн проекта. Так, да, вот он выполняет фриз, и автоматически все попадает сюда, что необходимо быть использовано, установлено для того, чтобы проект работал. Проект дизайна добавлен, да, хорошо. Теперь мы как-то хитро должны надиктовать ему вот эти вот штуки. Так, мы заходим в терминал. Готово. Содержит важное для подписчиков. pip install requirements, установит Python. Пакеты, но не браузер. После установки нужна еще одна команда. pip install и playwright install Chromium. Добавить readme. Да, умничка. Так, и теперь мы пишем. Вот это 62 строчки скопировали, и это браузерный агент, который описывает, где вообще в Windows находится папка с автозагрузкой. Создай, пожалуйста, короткий скрипт, который будет проверять, какой пользователь сейчас открыт, где у него находится папка автозагрузки, и туда будет создаваться... Кстати, что мы можем запустить при запуске Windows? Нужно ли нам, чтобы это был какой-то bat-файл, или Windows может запустить прямо пайтоновский скрипт? Что ты скажешь по этому поводу? Давай обсудим архитектуру, как люди легко смогут создать крон-задачу, которая будет выполняться каждый запуск Windows.
Так, readme, компания найдена, playwright. Первое да, но напиши очень коротко, только пару строк для роботов, как запустить так, чтобы скрипт сработал без пояснения проекта. И вот такая вот еще дополнительная ему задача сюда. Пусть сразу думает и то, и это. Слишком долгое описание, то есть люди устанут, роботам это излишне. Вот, скачивать будет тот, кто посмотрел видео в Ютубе, поэтому я не вижу смысла в таком длинном описании. Меня бы оно только раздражало. Да, я хочу переписать и удалить все это. И оставить буквально вот 4-ю, 5-ю, 6-ю строку. Вот, и все. Теперь по архитектуре автозапуска. Windows может запустить Python напрямую, если Python ассоциирован с Python-файлами, но это ненадежно. У подписчиков разные окружения, разные версии Python, и Venv не активируется автоматически. Два варианта. Сложность минимальная. Запуск при логине пользователя. Видимое окно да. Легко прописать. Портативность, файл просто копируется. Ну, конечно, я же сказал бат в папке автозапуска. Я ж это как бы и... Да. Да, именно самый простой. Без крон-задачи, которая привязана к какому-то событию, которое там... Так, делаем вот план. RunBat, портативный лаунчер, использует путь к своей папке, работает у любого подписчика, без правок, активирует Venv, запускает CheckerPy, install AutoStartPy, диагностика плюс установка, определяет текущего пользователя и путь к его папке создает ЛНК, ярлык. Идеально. Идеально. Спасибо. Вот он выполняет наш контракт. Мы ему подтверждаем, что это нам важно, что он согласовывает и что спрашивает логику. Код, да, ну мы как бы, допустим, вы не можете читать код. Ну окей, и не читайте. Читайте хотя бы комментарии. То есть определяет папку автозагрузки текущего пользователя, создает ярлык для RunBat, запускает функцию текущий пользователь, папка автозагрузки, путь к RunBat, создает LNK ярлык через PowerShell, виндовсовская команда, то есть это не для Mac, это для винды. Да, окей. Я его так и просил. Так, run, да, всегда можешь запускать эту команду. Папка автозагрузки. Все работает. Так, run, install и обновить проект дизайна. Да. Автозапуск при старте Windows. Do you want to rewrite? Да. Все коротко, буквально несколько строк. Вот у нас наш readme.md. Вот. 12 строк полезного, там 13 так. Отсюда можно прямо клацать и запускать все в терминале, так что все идеально.
Так, мы выбираем файлы, которые нам важно добавить в отслеживание, и нажимаем Ctrl-Alt-A. И они вместо красных вот таких вот становятся зеленым, они добавились в отслеживание сюда, в проект. Так, возвращаемся сюда. Готово. Итог run при следующем входе Windows Checker. Давайте проверим. Давайте это проверим. Я не хочу искать, где это все находится. Давайте у него прямо и спросим. Дай мне ссылку, где у меня в моем рабочем пространстве находится вот эта вот папка автозагрузки, для того, чтобы я вручную прошелся по этой ссылке и запустил вот этого робота, который будет все выполнять. Раз он уже написал код, то он должен знать, где находится эта папка, потому что он там вроде бы создал... ну вот, в принципе, папка автозагрузки. Можно ее скопировать. Вот он ее выдал. Вот, она полностью... Ctrl-F поиск, Ctrl-V и полное соответствие. Так, что мы делаем? Мы открываем любую папку, вставляем в строку и видим здесь Duns Checker. Мы его запускаем, и погнало все создаваться. Все сработало. Agree and proceed. Видим только одну компанию, и оно само открывается, то есть от нас ничего не требуется. Единственное, что мне не нравится, это то, что вот сама консоль, она должна закрываться. Мне достаточно, что браузер я буду закрывать вручную, то есть вот так вот мы протестировали. И хотя это нелогично, да, то есть пусть это окно само закрывается через 3 секунды. То есть я увидел здесь, что нужная компания не обнаружена. Вот компания, которая обнаружена. Мне 3 секунды достаточно для того, чтобы увидеть эту информацию, чтобы окно само закрылось. Сейчас это ему надиктуем. Сейчас окно, которое запускает Playwright или Selenium, на чем там у нас это все шевелится, в конце отчет в CMD окне, он остается открытым. Сделай так, чтобы по времени он просто закрывался. То есть скрипт дошел до конца, ожидание 3 секунды, и автоматически закрывается CMD окно, а браузер, непосредственно открытой программой, я буду закрывать крестиком окно в самом верху вручную. И сделай, пожалуйста, чтобы этот браузер открывался на весь экран, потому что сейчас контент не влезает в один экран. В смысле, окно открывается просто окном. Окно маленькое, и туда не помещается контент, поэтому мне необходимо делать дополнительные действия в уже автоматизированном действии. Мне нужно развернуть экран, пролистать вниз, и тогда увидеть полную всю информацию. То есть окно должно браузера разворачиваться полным. Вот, мы оттестировали то, что мы создаем. И говорим ему, что необходимо поменять. На нашей стороне контроль качества, поэтому пока что я считаю, что люди полезны. То есть, да, он может делать скриншоты, но сделает ли он точно такие же выводы? То есть он может просто считать содержание страницы, ему будет достаточно, он получил информацию и все. Вот. Ну а людям как бы хотелось бы видеть это все. Так, он устанавливает дополнительную библиотеку стандартную для Python Time. Так, здесь добавляет, что развернутый экран. Это я не знаю, что это такое. No viewport.
Окно закроется через 3 секунды, браузер остается открытым. Таймслип, да. На русском просто прочитали, и окей. Хорошо, что мы видели визуально, что происходит. Там была ошибка доступа к серваку. То есть, может быть, пока мы писали, у нас был правильный, хороший доступ, а когда мы уже 3-й раз зашли на одну и ту же страницу за 1 час, то... может быть, вот этот viewport true он удаляет. Интересно, что это такое. Давайте для интереса спросим. Что это в 10 слов? No viewport true. Так, отключают установку размера окна браузера, используют полный размер экрана монитора. Без этого параметра Playwright создает страницу с фиксированным viewport'ом. Обычно... Ага, окей. То есть это внутри Playwright специальные параметры. А мы сейчас сможем зайти по этой ссылке? Мы тоже не можем зайти по этой ссылке. Поэтому давайте робота пока остановим. Подожди, что-то сломалось. Я вручную тоже не могу зайти по этой ссылке. Не думай, что не так. Может быть, сервер начал блокировать саму ссылку. Так, мы его остановим от этого действия. Нажали троечку и вставили ему вот это. То есть он думает, что с ним что-то не так, а на самом деле... Давайте мы ему вставим адресную ссылку и все, что здесь написано. Твои мысли. Именно это и происходит, раз ты сам не можешь зайти вручную. Это временная блокировка IP от Akamai. Ага. Окей. Ну, значит, мы пробуем зайти сюда. Можем ли мы? Без хэштега нет. На сам сайт сюда можем зайти. Search Options, Business Directory, сюда зайти не можем. То есть нас просто заблочили по IP-шнику, слишком часто туда стучимся. Хорошо. Хорошо, значит, мы больше именно стучаться туда не будем, заходить. Мы предположим, что все работает. И, нас разблокируют по IP-шнику, если мы не будем так часто заходить. И попробуем зайти туда при перезапуске. Вот. У вас, дорогие подписчики, такой ошибки не должно быть, потому что мы сейчас делали отладку и заходили туда за короткий период времени. Достаточно много
раз, то есть сколько там, 17 раз Ишка нам сказала. Вот, поэтому нас заблочили. Вы будете проверять данные раз в сутки, поэтому я надеюсь, вас блокировать не будут. Код я сейчас заливаю. Код я сейчас заливаю на Git, чтобы у вас это все было. Создать текст коммита. Зальем на Git, и я попытаюсь дать прямую ссылочку на этот проект, чтобы вы могли удобненько уже скачать. Все готово. Так, step 6, no table. То есть он делает скриншот по ошибке. И вот мы видим, где обвалилось. Это я заливать на Git не буду, то есть это мои локальные файлы, поэтому нет смысла вам в них. Все остальное, видите, зелененькое я заливаю. Create file, git ignore. Нет, я не хочу git ignore. Пусть у вас будет все. Включая папка клауда, где настроены разрешения в рамках этого проекта. То есть у вас будет вот эта папочка с тем, что я ему разрешал делать автоматически, у меня не спрашивая. Я так понимаю, что для установки необходимо вот этот вот файл запустить. Нет, runbat надо запустить, и он у вас уже будет запускаться при автозапуске. Вверх можно нажать «Создать текст коммита». Хорошо. Как это он себя в соавторы не дописал сюда? Странно. Выбираю все файлы. Так, unversioned files. Я их не вижу, что это за файлы. Окей. Пишем текст коммита, убираем лишние строчки хотя бы здесь. Остальное пусть будет. Неважно. Так, commit and push. Весь проект заливаем. Он у нас публичный. Так, это закрываем. Смотрим, что у нас здесь. F5. И появился проект. Вот эту ссылку я вам дам, сможете скачать. Как скачивать, как подключить PyCharm к GitHub здесь. И здесь же тестируется в самом конце, как можно стянуть проект в PyCharm. Как устанавливается PyCharm здесь, и как устанавливается Cloud Code здесь. И еще была такая штука. Вот как установить Cloud Code плагин в PyCharm. То есть вот эти вот 4 файлика, 4 видео, если вы просмотрите, пробежитесь там по диагонали, то вы сможете стянуть этот проект и дорабатывать его Cloud кодом. Так, финальная проверка. Здесь уже все залито, весь проект, да. Проверили на сайте. Ну и вот сюда вот можно, да, зайти, нажать вот это выпадающий в код в GitHub. И здесь HTTPS. Вот можно просто скопировать ссылку и принудительно вставить или скачать zip.
если не хочется выполнять вот эти действия, которые здесь, хотя мне кажется, что так удобнее разрабатывать. Все. Поздравляю вас. Вы создали робота, который заходит на сайт, проверяет какую-то информацию на сайте и выдает вам какой-то ответ без вашего физического участия, и мы подвязали, что это действие выполняется, скажем, каждый раз, когда вы заходите в Windows, когда вы загружаете ваш браузер, когда вы заходите внутрь, не браузер, а когда вы заходите в вашего пользователя Windows, то автоматически запускаются все программы, которые находятся в папке «Автозапуск», и в том числе запускается этот скрипт. Его нужно скачать, download zip, допустим, если вы не хотите его никак править. Его нужно правой кнопкой Extract All. Он создает отдельную папку, куда он будет экстрактить это все. Вы заходите сюда и просто запускаете runbat. Запустить, и он добавляет самозагрузчик в вот этот вот специальный адрес app data, roaming, Microsoft, Windows, Start Menu, Programs, Startup. Да, то есть вот он. Давайте попробуем отсюда его удалить. И работает ли у нас runbat. Вот он что-то открылся уже дольше, чем до этого. У нас ничего здесь не появилось. Не до конца мы сделали. При запуске runbat он не создает ссылку на проект в автозапуске. Вот хорошо, что мы все тестируем, да? Хорошо, что мы все тестируем. Сейчас будет еще один фиксик к скрипту, к нашему роботу. Так, только запускает чекер, а RX создает отдельный инсталл. Ну и вот он как бы нужно объединить. Так, создаст его. Хорошо. То есть получается install AutoStartPy создает это уже. И давайте попроверим, работает ли это. Но опять мы зайдем на этот сайт и опять продлим нашу блокировку. Давайте оттестируем. Мы его удаляем. Запускаем. И ничего не создается. Ничего не создается, потому что мы скачали старый проект. Мы новый проект еще не залили. Создай текст коммита. Давайте до этого мы просто проверим физически. Заходим в наши файлы. И вот здесь уже запускаем runbat, но отсюда он не запустится, это надо зайти Open in Explorer и нажать вот его отсюда. Кстати, сработало, но я на всякий случай там пытался закрыть, но не успел. То есть мы видели, что он вот создает новый файл, который здесь в загрузчике, и получается это наш действующий проект. И вот его мы уже заливаем
с фиксом. То есть вы запускаете RunBat, и он автоматически прописывает себя в автозагрузку. Так. Надо ему сказать, что мы... проверь файлы, которые уже были залиты в предыдущем коммите, и сделай текст коммита, исходя из текущих правок этого коммита. Он думал, что мы еще не сделали залитие коммита предыдущего, а мы уже быстрые, мы уже все сделали. И он нам выписывает сообщение, как будто бы мы только создаем весь проект. Но у нас короткий фикс. Вот, да, фикс. Auto-start, setup in runbat. Да. Вот это правильный текст. Поэтому мы ему не даем автоматически все описать там. И коммиты я предпочитаю делать самостоятельно. Так. Поменялся. А что здесь поменялось? Если уже создан, то повторно не создавать. Хорошо. Да. Выбрать все, commit and push. Так, ну и давайте финально. Зайдем сюда. Смотрим 7 минут до этого было. И сейчас вот за час создали. Сейчас вот только вот эти вот появились. А эти 8 минут. Мы скачиваем. Он скачался, потому что еще один то в скобочках единичка. Правой кнопкой. Экстракт сюда. Да, экстрактим. Открываем. Заходим в автозагрузчик. Так, а где у нас автозагрузчик? Вот у нас автозагрузчик. Мы заходим сюда и стираем вот этот вот файлик, который все запускает. Заходим сюда и кликаем RunBat и готовимся закрыть это окно, чтобы он не пошел стучаться в интернет. Успел, да. Вот, он создал загрузчик, но при этом он не успел пойти в интернет и наклацать там, чтобы нас опять блокировали. Все. Мы... Не знаю, выгодно ли мы это сделали, что мы за час 40, за час 34, за час 35 создали робота, который сам заходит. То есть мы потратили какое-то время на автоматизацию. Было ли быстрее заходить и отслеживать это все? По моему личному мнению, мне спокойнее сразу, чтобы это происходило все в автомате. То есть я тогда могу не помнить об этом, у меня голова пустая и нервы целые. То есть у меня спокойствие есть. То есть мы заказали бесплатное внесение в этот каталог. И я думаю, что они сделают не за 30 дней, а за 20 дней. И как только они сделают, мы это сразу увидим. И вручную не надо нервничать, то есть робот заходит, проверяет раз в день. А если раз в день мы проверяем, то мы обходим блокировку роботов на сайте, и у нас все получается. Проект я вам дам прямую ссылочку, и он публичный останется. Можете пользоваться на здоровье. Все. Финансового вам благополучия. Это мы делаем серию по созданию мобильного приложения. И мы начали с того, чтобы создать Google аккаунт разработчика, и для этого нужно DUNS номер, который получается при регистрации на этом сайте. Как мы регистрировались на этом сайте, чуть-чуть есть здесь. Ну и вот сейчас написали такого робота. Финансового вам благополучия, пусть все получается. Хорошего дня.